В День защитника Отечества стартовала 10-я юбилейная акция «Рисуем победу». В этом году к акции присоединились и наши маленькие зрители. Великая Отечественная война коснулась почти каждой семьи. Но память о войне – это прежде всего память о тех, кто сражался с врагом, о десятках миллионов погибших, о замученных в концлагерях и в плену, о тех, кто работал в тылу. Великая Отечественная война коснулась тоже моей семьи. Мои два дедушки пропали без вести, а мой папа Николаев Арсений Трифонович в 1944 году 16-летним мальчиком ушел на войну, участвовал в военных действиях и вернулся после армии только в 1952 году. Поэтому мне очень близка эта тема. Я детям своей группы предложила участвовать в акции «Рисуем победу». При составлении конкурсной работы каждый воспитанник детского сада вспомнил историю своей семьи и постарался запечатлеть своего предка. Моя прабабушка работала на заводе, где делали детали до танка. Она работала весь день, всю ночь, чтобы мы победили. И мы победили. Я очень горжусь по своей прабабушкой. Мой дедушка летал на самолетах, был командиром. Он умел все. Он и днем, и вечером, и утром защищал нашу границу. Я горжусь с моей прадедушкой. Дед Матвея Валерий Степанович служил в танковых войсках. Ему подчинялся целый полк, он был командиром. Когда он доехал до Украины, его ранили и отправили в больницу. В больнице его наградили Красной звездой. В 1945 году они доехали до Берлина и отпраздновали там победу. Акция «Рисуем победу» проводится ежегодно с 2012 года и охватывает все регионы России и зарубежные страны. Участникам предлагается создать рисунок, а также написать небольшое эссе, рассказывающее о судьбе родных и близких в годы войны. С 2022 года акция дополнена новой номинацией «Методическая разработка для педагогов и наставников». Ежегодно в детском саду проводятся разные мероприятия, посвященные Великой Отечественной войне, победе нашей страны в этой войне. Эти мероприятия посвящены патриотическому воспитанию детей, любви к родине и уважению к ветеранам Великой Отечественной войны. Кроме участия в акции, воспитанники детского сада номер 128 начали подготовку ко Дню Победы. Ребята уже разучили песни и стихотворения. Войны я не видел, но знаю, как трудно народу пришлось. И голод, и холод, и ужас, все им испытать довелось. Пусть мирно живут на планете, пусть дети не знают войны, пусть яркое солнышко светит. Мы дружной семьей быть должны. До 1 мая к акции может присоединиться любой желающий. Результаты конкурса станут известными 9 мая.